Здравствуйте. Да, пропила не весь курс, получается, полтора коробок я выпила. Ну, это где-то 40-45 штук, но результат отличный. И я кашляла очень сильно, долгое время, с декабря по февраль, до конца февраля вот. Пролечилась только вашими соками. Так, и все, больше ничего не пропивала. Результаты отличные. Еще я раздала своим родственникам, чтобы они попробовали.